В данном видеоматериале будет показан процесс настройки платы управления сервоприводного стабилизатора Руселф. Необходимость ремонта платы и последующей ее настройки может возникнуть в ходе общего ремонта стабилизатора, связанного с заменой отказавшего сервопривода, что является в принципе типичной неисправностью для сервоприводных стабилизаторов. В данном случае клиент самостоятельно заменил свой отказавший сервопривод на новый, приобретенный у нас. Но после этого его стабилизатор так и не заработал. По той причине, что кроме сервопривода неисправной оказалась и плата управления. Было принято решение выслать нам на ремонт эту плату управления. Она была успешно отремонтирована и в дальнейшем для контроля ее работы и для демонстрации процесса настройки она была подключена к автотрансформатору в составе сервоприводного стабилизатора Ресанта 5000, который был у нас под рукой. В принципе, она может быть подключена к любому сервоприводному стабилизатору. Кроме этого, были подключены светодиоды, идентичные тем, которые на лицевой панели стабилизатора Русел находятся. В данном видео я покажу принцип настройки платы, но в любом случае клиенту необходимо будет самостоятельно настроить плату, так как важно, чтобы плата настраивалась непосредственно с тем автотрансформатором, с которым она будет эксплуатироваться. Дело в том, что у разных автотрансформаторов, даже у одного производителя, могут быть намоточные данные, отличающиеся друг от друга. В том числе намоточные данные обмотки питания платы управления. Почему это важно? Потому что именно питающее напряжение платы является опорным для установки выходного напряжения 220 вольт и незначительное его отклонение приводит к неточности установки выходящего напряжения стабилизатора. Далее переходим непосредственно к процессу настройки. На входе стабилизатора у нас установлен лабораторный автотрансформатор, латер для того, чтобы менять напряжение в необходимых нам пределах. Если латра нету, можно обойтись без него, просто подав сетевое напряжение на входящие клеммы стабилизатора. На выходе у нас установлен цифровой вольтметр. Подаем напряжение. Плата тестируется и тестирует механизм сервопривода после мигания индикации загорается один из светодиодов. Это говорит о том, что тестирование закончено и плата включилась в работу. Что мы видим? На выходе у нас напряжение в районе 186 вольт. То есть напряжение ненормальное. Не то, которое нам нужно. 220 вольт. нам нужно перевести плату управления в режим настройки. На плате управления есть небольшой слот для установки перемычек. Вот в этом месте он находится. В комментариях к видео я сделаю фото этого слота и укажу, куда нужно установить перемычку, которая переводит плату в режим настройки. Берем перемычку это обычная так называемая компьютерная перемычка. И устанавливаем ее в нужное место. Цитадель замигал. Это говорит о том, что плата управления перешла в режим настройки. Далее берем инструмент. Это может быть отвертка, это может быть какой-либо другой инструмент. Но главное условие, чтобы ручка у этого инструмента была изолированная. Это, этой отверткой мы будем прикасаться к узлам стабилизатора, которые находятся под напряжением. И важно, чтобы выдержались за изолирующий материал. проворачиваем щеточный узел влево-вправо и следим за показаниями вольтметра. В одну сторону показания уменьшается, в другую сторону показания увеличивается. Устанавливаем напряжение на выходе 220 вольт. Необходимое нормальное напряжение. Установили напряжение, отвертку убираем. После этого перемычку с платы управления можно снимать. Плата дает команды на сервопривод. Колебательные движения мы видим. И сервопривод останавливается. Останавливается как раз в том месте, в которую мы установили его вручную. В принципе, на этом настройка платы закончена. Сейчас я продемонстрирую, что у нас при разных входящих напряжениях напряжение на выходе остается стабильным 220 вольт. Видно. Какое бы ни было входящее напряжение, на выходе у нас стабильно держится 220 вольт. И продемонстрирую еще одно включение. Уже настроенные платы выключаем и включаем. Напряжение на выходе 220 вольт плюс-минус небольшая погрешность. В принципе, на этом настройку платы можно считать законченной. Всем спасибо за внимание. Всем удачных ремонтов.